Эти блоки распределены по подъездам. Тут 5 блоков. Тут на этом формате 4 блока, и тут у нас D-блок конец. Возводить многоквартирный дом начали 1,5 месяца назад. Самая сложная работа позади. На стройплощадке трудится 40 рабочих. Подземная парковка уже приобретает знакомые очертания. Мы уже закончили фундаментную плиту толщиной 90 сантиметров. И уже подземный паркинг, автостоянка у нас тут. Мы уже выпуска вставляем, и армированные стены у нас уже. Ригеля, перекрытие уже в дальнейшем уже как бы заключить каждый поблочный бетон. Девятиэтажный дом рассчитан на 176 квартир. Первый этаж отведен для коммерческих точек. Отдельное внимание уделяют благоустройству двора и строительству детской площадки. Сдать объект планируется в конце 2016 года. Его инвестором выступила частная строительная компания. Мэрия города Грозного работает по созданию благоприятного инвестиционного климата и организации новых рабочих мест в области реального сектора экономики. К примеру, на территории города Грозного, в Заводском районе, реализуются проекты, такие как завод по производству полипропиленовых труб и строительных материалов с объемом инвестиций 100 миллионов, созданием 50 рабочих мест. Всего же в Грозном на средства частных инвесторов ведется строительство 16 многоквартирных домов, еще 4 за счет бюджета. Также до конца текущего года в рамках муниципальной программы переселения граждан из аварийного жилищного фонда планируется ввести в эксплуатацию 3 живые этажки. Это 224 квартиры. График расселения в 2014 году. В 2014 году из 50 домов у нас более 300 семей были предоставлены уже из аварийного жилья, переселены, предоставлены новые квартиры. Вот, их было построено 13. Вот, и в эту программу вошли дома, признанные аварийными, подлежащими сносу. Вот, и на 2015 год запланировано 30 домов, это более 200 семей. У нас будет предоставлены жилые помещения, новые квартиры. Наряду со строительством жилья в Грозном планируют наладить и производство. Среди предприятий, которые появятся в ближайшем будущем, завод по производству стройматериалов, комбикорма и крупное овощехранилище. За текущий год уже реализован 21 инвестиционный проект. Они позволили создать более 800 рабочих мест. На стадии реализации находится еще 32 проекта, которые обеспечат работой более 2000 человек. Луиза Хатуева, Муслим Типаев, Дауд Куруев. Новости.